внешний вид бронтозавра. Динозавр, бронтозавр переводится с латинского как «громовый ящер». Это название на сегодняшний день считается устаревшим. Сегодня этого представителя зоороподовых принято называть апатозавром. Населял этот динозавр нашу планету в позднеюрский период -157–146 миллионов лет назад и был распространен на территории Северной Америки. На сегодняшний день найдено и известно все части скелета этого динозавра, за исключением некоторой части нижней челюсти. Во-первых, кости шеи и передних ног у него гораздо крупнее. Бронтозавр не случайно получил свое первоначальное название, он самый мощный и тяжелый зооропод известной науке. К сожалению, об образе жизни бронтозавра мало что известно, и по сей день исследователи оперируют лишь предположениями. Были, правда, обнаружены кости бронтозавра со следами зубов аллозавра, но исследователи предполагают, что эти раны были нанесены уже тогда, когда гигант был мертв. Принадлежность этого динозавра зоороподам свидетельствует о том, что питался он исключительно пищей растительного происхождения. Также было установлено, что бронтозавр пасся в основном по мелководью, редко выходил на твердую землю. К этому созданию, скорее всего, применительно выражение «большой» не значит умный, так мозг его был небольших размеров. Бронтозавры вели стадный образ жизни, что также способствовало их выживаемости. Особенно это касалось молодняка, который уступал в размерах взрослым особям.